Une chose que je dois vous expliquer, Volodya. Одну вещь, которую вам должен объяснить, Володя, En fait, c'est un peu théâtral. это немного так театрально, Parce que vous parlerez avec Macha. потому что вы будете говорить с Машей. C'est la philosophe officielle du moment. Это в настоящий момент официальный философ. Moi, je suis son éminence grise, Я ее серый кардинал, son âme damnée, ее такая старшая душа, son Rasputin. то есть ее Распутин. Alors, je vais parler avec То elle. есть я буду говорить ей. Moi, vous ne me parlez plus après ça. Вы со мной вот после этого говорить уже не будете. Quand nous deux, on discute, Тогда мы будем обсуждать с ней, vous écoutez, вы просто слушаете. mais vous ne discutez pas avec nous, То есть вы с нами говорить не будете. quoi qu'on dise. Что бы вы ни говорили. Et après, officiellement, И потом официально Macha va se tourner vers vous, Маша уже повернется к вам, elle vous pose une question, и она задаст вам вопрос. et là, vous répondez. И тогда вы ответите. Vous comprenez le principe? Вы понимаете принцип? Voilà. Отлично. Ma chère Macha, Дорогая Маша, nous avons un client aujourd'hui, сегодня у нас клиент, grand événement. большое событие. Que vas-tu lui demander? Что ты у него спросишь? Есть ли у вас вопрос? Vous avez une question. Vas-y. Давай. Володя, есть ли у вас вопрос? Vous avez une question. Là. Allez, posez-moi la question. Каким образом мне стоит говорить с своим партнером по бизнесу, так, чтобы он продолжил выполнять свои обязательства, и при этом наши отношения сохранились? Et en même temps que nos rapports soient gardés. Tu comprends ce qu'il dit? Понимаешь, что он говорит? Да. Ok. Ça te va sa question ou non? Подходит ли тебе его вопрос или нет? Alors, est-ce que tu penses qu'il est en train de faire plusieurs choses à la fois? Думаешь ли ты, что он совершает несколько вещей за раз? Да. Alors, est-ce qu'elle te va sa question? Это подходит ли тебе такой вопрос? Нет. Alors, qu'est-ce que tu vas lui demander? Что ты у него тогда спросишь? Говорит ли он о своей проблеме или он говорит о проблеме партнера? Там son problème ou un problème avec son partenaire. Ok, vas-y. Володя, говоришь ли ты о своей проблеме или о проблеме партнера? Я говорю о своей проблеме, о своей проблеме. Alors, qu'est-ce que tu lui demandes? Что ты у него спросишь? Какая твоя проблема? Oui. Il ne veut pas que ce soit une question. Но не забудь, что это будет вопрос. Tu lui dis, attends, est-ce que tu veux lui demander le problème Ты спросишь у него по проблеме, ou tu veux lui demander quelle est la question? и ты спросишь, какой вопрос. Parce qu'un problème, c'est pas nécessairement une question. Потому что проблема это не обязательно, не обязательно вопрос. Peut-être qu'il va te raconter sa vie pendant une demi-heure. Может быть, он станет тебе рассказывать о своей жизни в течение получаса. Qu'est-ce que tu veux dire? Что ты хочешь от него? Вопрос. Alors, comment tu vas lui demander? Как ты у него спросишь? Какой у тебя вопрос? Это question. Oui, mais il faut que tu lui spécifies. Да, надо, чтобы ты уточнил. Maintenant, tu veux une question sur son problème. Ты теперь хочешь уже вопрос по его Tu проблеме. es d'accord? Согласен? Да. Il ne faut pas penser que les clients sont intelligents. Не нужно думать, что клиенты достаточно умные. Si c'était intelligent, ils n'auraient pas nous voir. Если бы он был достаточно умен, он бы к нам не пришел. Si c'était clair dans leur tête, Если все ясно в их ils голове, n'auraient pas nous voir. тогда бы он к нам не пришел. Nous, il faut qu'on soit clair, В нашем случае нужно, чтобы мы были ясны. qu'on soit un peu généreux Надо быть немного щедрым, pour l'inviter à danser. чтобы его пригласить потанцевать. Quelle est la question sur ton problème? То есть какой твой вопрос по твоей проблеме? Ça va? Хорошо? Да. Allez, vas-y. Давай. Какой твой вопрос по твоей проблеме? Как построить разговор с партнером? Bien. Alors, tu comprends sa question?
question. Итак, ты понимаешь, какой вопрос? Да. Qu'est-ce que tu veux lui demander là? Что теперь ты у него спросишь? В чем твоя проблема? En quoi consiste ton problème? Alors, là, tu risques à nouveau qu'il te fasse une longue explication. Это ты опять рискуешь, что он начнет длинное объяснение. Je vais te proposer une question plus précise, Предлагаю тебе более точный вопрос, qui serait quel est l'obstacle principal который будет таким. Какое главное препятствие à cette conversation? этого разговора? Ça te plaît ou non? Тебе нравится это? Да. Давай. Какое главное препятствие этого разговора? Я боюсь, что он обидится. Il a répondu? Он ответил? Да. Ok. Alors, qu'est-ce que tu lui demandes maintenant? Что теперь ты у него спрашиваешь? Является ли страх проблемой в общении с людьми? S'il a peur, un problème dans les conversations avec les autres. Oui. Bon. Avant, А до этого, est-ce que tu vois qu'il y a une ambiguïté видишь dans ли sa ты, réponse? что есть неоднозначность в его ответе? Laquelle? Какая? Что он боится, но при этом он боится обидеть, то есть он боится реакции другого человека. La réaction de l'autre personne. Oui. Да. Mais quelle est l'ambiguïté? Какая неоднозначность? Qu'est-ce qui peut aller dans deux sens différents? Он может идти в двух различных направлениях. Что либо он боится самой реакции человека, либо он... J'ai perdu? Делать? Bah, tu vois, c'est une formulation typique Ты видишь, это типичная формулировка, où on ne sait pas chez qui est le problème. когда мы не видим, у кого проблема. Autrement dit, est-ce qu'il a peur pour lui-même То есть, боится ли он за себя, ou est-ce qu'il a peur pour l'autre? или он боится за другого. Tu vois, on ne sait pas. Мы не знаем, да? Et quand tu as une réponse, Когда у тебя есть ответ, c'est toujours une des premières choses à voir, то всегда первое из того, что надо увидеть, c'est s'il y a une ambiguïté. есть ли какая-то двойственность. Or, une des ambiguïtés les plus classiques, И одна из наиболее классических двойственностей c'est justement sur les schémas réflexifs, это вот по схеме размышлений, indirects. опосредованно. Ce qu'on voit beaucoup dans les histoires parents-enfants, И что мы часто очень встречаем в историях отношений родителей и детей, histoires de couple, историй в парах, on ne sait jamais qui est quoi. мы никогда не знаем, кто и что. Donc là, il faudrait qu'on clarifie И сейчас нам необходимо прояснить cette crainte. этот страх. Tu comprends? Понимаешь? Tu saurais ce qu'on pourrait lui demander? Знаешь ли ты, что мы могли бы у него спросить? Вы могли бы спросить, боится ли он реакции другого человека. Ça, la réponse paraît évidente, Но здесь, кажется, ответ очевидным, puisqu'il te le dit. потому что он тебе это говорит. Il te dit j'ai peur qu'il soit vexé. Он говорит, что я боюсь, что он обидно, что я его обидел. Donc il a peur de la réaction. То есть получается, что он боится реакции другого D'accord? человека. Согласны? Да. La question n'a pas de sens, la réponse est évidente. Когда ответ очевиден, то вопрос не имеет смысла. Tu es d'accord? Согласны? Qu'est-ce que tu peux lui demander Что ты d'autre? можешь другого у него спросить? Боишься ли ты за... Alors je vais te proposer quelque chose. Я тебе предложу следующее. Tu vas lui demander, Ты у него спросишь, dans cette affaire, в этом деле tu te soucies principalement de toi-même ты беспокоишься главным образом о себе самом ou d'autrui. или о другом. Ça te va? Подходит тебе? Давай. В этом деле ты беспокоишься о себе или о другом?
пока я слушал, правильно заметил, что за себя. Tu vois, ça valait la peine de clarifier. Видишь, да, стоило того, чтобы прояснить, Hein, parce qu'on utilise souvent l'autre потому что мы часто используем другого comme un paravent, как ширму, hein, pour se cacher. чтобы спрятаться. Bien, alors qu'est-ce qu'on lui demande? Что мы у него спросим? Oui, Да? pourquoi tu peur? Чего ты боишься? Давай. Чего ты боишься? Я боюсь того, что после обиды мне придется свою работу делать одному. Придется с партнером расстаться, он обиженный. Bon, c'est la réponse honnête. Это честный ответ или нет? Non, tu soupçonnes de nous mentir. А ты подозреваешь, что он нам лжет? Ну что? Нет, честно. Сидите, нет. Qu'est-ce qui se passe? Что происходит? Tu as un problème? У тебя есть проблема? Да. Какой? Потому что он не сказал, чего он боится. Si, il te le dit. Да нет, он говорит. Il a peur de se trouver tout seul Он боится оказаться одному et de faire tout le boulot. и делать самому всю работу. Peut-être qu'il est paresseux. Может, он ленивый, Et c'est l'autre qui fait le boulot. или другой просто делает всю работу. Voilà, il dit, j'ai peur de me retrouver tout seul, Он говорит, я боюсь оказаться в итоге одному faire le travail. и делать эту всю работу. C'est honnête ou non? Это честно или нет? Ouais. Tu soupçonnes des fois les gens pour rien? Ты иногда подозреваешь людей из-за ничего. Change de travail alors. Поменяй работу тогда. Hein? Faut prendre des cacahuètes. Продавать будет тебе орешки. Alors, donc, ça a répondu honnêtement, ça te va? Он честно ответил тебе. Подходит тебе? Alors, qu'est-ce qu'on peut lui demander? Что мы можем у него спросить? В чем проблема остаться одному? Ok, vas-y. Хорошо, Ah non, А attends. нет. Là, il te dit qu'il va faire le travail tout seul. Он тебе сказал, что он будет работать один, тогда всю работу Il va выполнять. dire tu m'écoutes pas. Ты скажешь, сейчас ты меня не слушаешь. Je t'ai déjà Ты répondu. тебе уже ответил. Moi. Alors, qu'est-ce que tu peux lui demander? Что ты можешь у него спросить? Что страшного будет? Alors, c'est quoi la peur de la solitude? C'est-à-dire, tu veux lui proposer la solitude. Ты хочешь предложить одиночество, Mais lui, ça n'a pas l'air d'être son souci. но кажется, это не сильно его заботит. Son problème, Его c'est проблема pas d'avoir de la compagnie, это не в том, чтобы иметь просто какую-то компанию, c'est de faire le travail seul. это в том, чтобы работать в одиночестве. Remarque, Заметил? tu as raison. Да, ты права. Peut-être qu'il ne veut pas travailler tout seul, Может быть, он не хочет работать в одиночестве. il a besoin de compagnie. Нужна компания. C'est vrai. Вот, это правда. Alors, vas-y, comment tu lui demandes? Как ты у него спросишь? Redis-le-moi. Скажи мне это еще раз. Что страшного в том, чтобы работать одному? Vas-y. Давай. Что страшного в том, чтобы работать одному? Наши функции поделены, я делаю то, что мне нравится, он делает то, что ему нравится. И если я останусь один, то мне придется делать в том числе и ту работу, которую я не люблю, которая дискомфортна для меня. Il est honnête ou non? Он честный или нет? Qu'est-ce qu'il nous explique sur son fonctionnement? Что он объясняет нам относительно своего функционирования? То, что он хочет делать, только то, что ему нравится. Oui, et autre chose. И другое. Quelle est sa vision de l'autre? Какое видение у него другого человека? Lui, il fait ce qu'il veut. Он делает, что он хочет, Et comment il perçoit l'autre? как он другого видит, Что другой тоже
Regarde bien. Смотри, пожалуйста, внимательно. T'as vu à la fin ce qu'il nous a dit? Ты видела в конце, что он сказал? Qu'est-ce qu'il va faire l'autre? Что он будет другое делать? Il a dit faire ce qui est peu commode. Он будет делать то, что для него дискомфортно. То есть, Tu commences à le voir le bonhomme? видишь этого человека? Imagine, voilà, quelqu'un il est marié, Представь себе кого-то, je ne кто-то veux pas divorcer женат, он говорит, я не буду разводиться, parce que je vais devoir faire le travail qui est peu commode. потому что я буду делать работу, которая для меня некомфортна. Quelle conception du mariage a cette personne? Какое восприятие брака у этого человека? Чтобы просто было комфортно. Pour qui? Для кого? У него. Bon, Да. mais l'autre, А что касается другого? quel statut il a? Какой статус он имеет для него? Что он не забудет. Voilà, Да? l'autre Другой? c'est la bonne à tout faire, С ним можно сделать все, что угодно. tu vois? Видишь? Да. Hein, il se révèle là, Но он открывается здесь. non? Нет? Hein? On comprend son souci Мы maintenant, теперь понимаем его беспокойство. qu'il va devoir faire le travail peu commode. Ему нужно делать работу, которая ему некомфортна. Et ça, c'est le principal souci de son И existence. это главное беспокойство его существования. Да. Voilà, bof des miettes. Voilà. Alors, tu n'avais pas vu ça, Ты не видел этого? tu vois? Видишь? C'est là que ta suspicion, elle est mal placée. Видишь, твоя подозрительность, она неуместна. Là, c'était le moment d'être Вот здесь suspicieux. как раз нужно было быть подозрительным. Alors, qu'est-ce qu'on lui demande? Что мы у него sпросим? Et en plus, il y a une ambiguïté. И потом есть двойственность. Il dit, moi, je fais ce que je Он veux, говорит, я делаю, что я хочу, l'autre fait ce qu'il veut, другой делает то, что хочет, mais il fait le travail peu commode. но он делает работу, которая некомфортна. Quelle drôle de coïncidence. Какое забавное совпадение. L'autre fait ce qu'il veut, Другой делает то, что хочет, mais justement, но в точности il fait le travail peu commode. он делает работу, которая дискомфортна. Quelle chance, Какая удача? non? Нет? Quelle chance. C'est mon mari Какая удача, что мой муж, qui me fait le sale boulot. что он делает эту грязную работу. J'ai de la chance, Мне non? повезло, нет? Hein? Eh, tu commences à voir? Начинаешь видеть? Да. Voilà. Faut faire un peu de théâtre Немного делать театр avec les réponses. с ответами. Alors, qu'est-ce qu'on lui demande? Что мы у него спросим? Хочешь ли ты делать только то, что тебе нравится? Je vais demander ça. Можно у него это спросить. Je t'en propose une autre. Тебе другое предложение. Es-tu égocentrique ou altruiste? Ты альтруист или эгоцентрик? Non. Ou encore une autre. Или что-нибудь, или еще. Es-tu soucieux d'autrui Беспокоишься ли ты о других? ou plutôt soucieux de toi-même? Или ты скорее беспокоишься о себе? Ça revient pas au même. Это, в общем-то, об одном. Alors, qu'est-ce que tu voudrais lui demander? Что ты хотел бы у него спросить? Беспокоишься ли ты о других или за Это не soucieux des autres ou bien de toi-même? D'accord. Mais introduis un plutôt. Comment? Il faut lui plutôt un plutôt. Ну, скорее, введи, да, что вот даже используй скорее. Parce que sinon, il va te dire les deux. Потому что иначе он тебе скажет и то, и другое. Il utilise le concept de То plutôt. есть ты можешь использовать концепт слова «скорее». Plutôt un, plutôt l'autre. Скорее одно или скорее другое. Ça va? Хорошо? Un problème? У тебя проблемы? Да, я хочу повторить вопрос. Журная определяется. Oui, dis-moi. Да, давай, скажи мне. Беспокоят ли тебя другие или скорее только ты? Alors, les autres, ou plutôt toi-même. Беспокоят ли тебя другие или скорее только ты? Plutôt toi-même seulement. Не беспокой других. Tu le crois? Веришь в это Non. или нет? Non. Нет. Hein, là, il nous joue le coup de la bonne conscience. Сейчас он играет нам такой удар чистой совести. Moi, je suis un gentil monsieur. Я такой любезный господин. Hein, voilà. Là, il essaie de sauver la face. Он хочет сохранить внешнее приличие. Qu'est-ce qu'on lui demande? Что мы у него спросим? Tu vois tous les éléments qu'on a Видишь все элементы, pour lui которые есть, montrer que là, il nous fait du hirunda. чтобы иметь возможность показать ему, что он нам устраивает ерунду Ou non? или нет. Je rappelle ça. Ты не помнишь.
помню, что он говорил, что me rappelle qu'il disait мне будет дискомфортно делать работу с другого. que ce serait commode pour moi de faire le travail pour l'autre. Non. Et il a dit autre chose plutôt, Он еще скорее сказал Oui. что-то другое. où il avait à choisir entre lui et autrui. Когда речь шла о том, чтобы выбирать между ним и другим. Tu te rappelles? Ты помнишь? Non. On lui a demandé, c'est la peur de qui qu'il soucie? Спрашивала, страх о ком его волнует? Il se soucie de lui-même ou de l'autre? Он беспокоится о себе или о другом? Il a répondu de moi. И он ответил о себе. Donc, il a dit, je me soucie de moi, Он сказал, я беспокоюсь о себе, je veux pas faire le travail peu commode, не хочу делать работу некомфортную, je veux que l'autre le fasse. я хочу, чтобы другой ее сделал. Et ce qui делал. m'embête dans la vie, c'est qu'il va partir. И что мне неприятно в жизни, что он уйдет. Et maintenant, Теперь il nous dit qu'il est altruiste. говорит нам, что он альтруист. Non? Нет? C'est un drôle de client. Это забавный клиент. Hein? Alors, qu'est-ce que tu lui dis? Что ты у него спрашиваешь? Начнете. Ah là là! Verboten. Очень verboten. Tu vois, il craque. Il Он craque. треснул. Il n'arrive plus à jouer le jeu. Он не смог больше сыграть эту игру. Alors, qu'est-ce que tu vas lui demander? Что ты у него спросишь? Говорил ли ты, что ты беспокоишься за себя? Est-ce que tu as dit que tu es soucieux de toi? Давай. Говорил ли ты, что ты беспокоишься за себя? Deuxième élément. Второй элемент. Да почему ты говоришь, что ты беспокоишься за других? Pourquoi tu es soucieux de Non, toi? attends. D'abord, faut monter la charge. Нет, нужно показать этот труд. Ah, tu dis que l'autre devait faire le travail peu commode. Сказал ли ты, что другой должен сделать некомфортную работу? Tu vois? Il faut construire. Надо построить. Avant de tuer le taureau, До того, как убить быка dans la corrida, в кориде, on l'épuise un petit peu. вначале его изматывать него, Sinon, il ne va pas se laisser faire. иначе он не даст. Tu vois? Ты видишь? Hein? Voilà. Alors, Итак, Говорил ли ты, что другой выполняет дискомфортную работу? voilà. Говорил ли ты, что другой выполняет дискомфортную работу? Дискомфортную для кого? Для него не говорил. T'as vu? Ты видела? Non, il refuse de répondre. Теперь он отказывается отвечать. Il te fait des tours de passe-passe. Он устраивает себе эту игру наводящую. Donc, c'est là que tu vois que ça commence à sentir mauvais au royaume du Danemark. Вот здесь начинаешь понимать, что пахнет горелым в датском королевстве. Tu le vois? Видишь это? Hein, il veut interrompre, Он хочет прерывать, il te répond он plus. больше не отвечает. Tu vois? Видишь? C'est bien. Это хорошо. C'est un compliment qu'il te fait. Это комплимент. Он сейчас его сделал. Ça veut dire que tu as touché le point sensible. Значит, что ты дотронулся до чувствительной точки. Content? Довольно? Да. Voilà. Вот. Les clients font des compliments sans le savoir. Клиенты, они делают нам комплименты, даже не знают. C'est au moment où ils protestent В момент, когда они протестуют. que tu sais que tu fais un bon И travail. вот тогда ты знаешь, что сделал хорошо свою работу. C'est un peu vicieux comme système. Немного порочно, как система. Ну, ладно. Alors, il faut prendre des compliments où on peut. Надо получать комплименты там, хотя бы где они есть немного. Alors, qu'est-ce que tu lui demandes? Что ты у него спросишь? Выполняет ли другой дискомфортную работу? Сигнал. Ouais. D'accord. Хорошо. Mais là, il va falloir que tu insistes alors. Ну, тогда нужно, чтобы ты настоял. Si tu veux faire ça, Если ты хочешь это сделать, demander oui ou non. тебе нужно спросить да или нет. Est-ce que tu veux que l'autre Хочешь ли ты, чтобы другой fasse le travail peu confortable? делал работу неудобно. Sinon, il va encore se cabrer. Иначе он ты будет сопротивляться. Parce que là, on voit que c'est problème. Потому что мы видим уже его проблему. Vas-y, essaye. Давай, попробуй. Хочешь ли ты, чтобы другой выполнял дискомфортную работу? Да или нет? C'est bon, il t'a répondu. Хорошо, он тебе ответил. T'as vu sa réponse? Видела его ответ? Là, ça commence à souffrir. Вот здесь начинаются страдания. Hein? Ты придавал значение, Là, t'as pas le droit. спрашиваешь, Non, t'as non, pas non, le non, non. On a établi des règles du jeu. Мы установили правила игры. On a le droit d'être en grâce.
у тебя нет права их нарушать. Это ясно? Это просто треснул. Alors, qu'est-ce que tu vas lui demander? Что ты у него спросишь? Alors, je vais te proposer, tu vois là, il commence à sentir cerné, Я тебе предложу следующее. Он начинает чувствовать себя il загнанным, devient très и nerveux. он становится очень нервным. Visiblement, Видимо, il a un jugement moral sur у lui-même него есть моральное суждение самого себя, terrible. ужасно. C'est interdit d'être égocentrique. Он просто запрещает себе быть эгоцентриком. Donc, on a vu la pression qu'il y a, Видел то давление, которое есть. hein, il y a une pression morale, Есть моральное давление. donc il va falloir travailler. Но тогда нужно над этим поработать. Il Видишь? s'interdit de voir qui il est Он запрещает себе видеть того, кем он является, à cause de ses injonctions morales. из-за своих моральных побуждений. Alors on va essayer de travailler là-dessus, Постараемся поработать над этим, de le relaxer. чтобы немного его расслабить. Voilà. Да. Qu'est-ce que tu vas lui demander? Что ты у него спросишь? Считаешь ли ты, что беспокоиться о других, считаешь ли ты, что беспокоиться только о себе, это плохо? Crois-tu que être soucieux de soi-même, c'est mauvais, c'est mal? Voilà, c'est pas mal ça. Неплохо. Vas-y. Давай. Mais insiste en ce moment Но настой в этом моменте sur да или нет. на то, чтобы он ответил да или нет. Laissez un peu s'échapper. Не дай ему возможность ускользнуть. Donc tu dis soit au début de la phrase да или Чтобы нет, вначале можно сказать да или нет, pour le в начале prévenir, фразы, чтобы и à la fin de предупредить la его, phrase, либо в конце фразы. et rajoute ça. Ну давай, Vas-y. давай. Считаешь ли ты, что беспокоиться только о себе, это плохо, да или нет? Да и нет. On ouvre une petite porte. Мы открыли маленькую дверь. Donc qu'est-ce que tu vas lui Что demander? ты у него спросишь? Vous voyez, la porte est ouverte, on continue. А дверь открылась, мы продолжаем. Qu'est-ce que tu vas lui demander? Что ты у него спросишь? Oui, Да. mais Puccino tout seul, А то почему ça va pas. так не пойдет? Parce que là, tu vois, il y a une dissonance cognitive. Вот видишь, есть когнитивный диссонанс. On est soit Puccino что. Чтобы было Hein? Donc sa phrase, en fait, il y a un principe, il faut toujours que la question soit complète. Есть принцип, чтобы вопрос всегда был полный. Давай. Qu'est-ce que tu vas lui demander? Что ты у него спросишь? Почему беспокоиться о себе? Pourquoi soucier de soi-même, c'est bien. Très bien. Отлично. Mais utilise, je sais pas, utilise un conditionnel. Но использует условное наклонение. Tu vois pourquoi? Видишь почему? Bah, on examine des hypothèses. Мы рассматриваем гипотезу. Ça permet un peu peut-être d'en sortir après. Может быть, чтобы выйти из этого. Pourquoi ce serait bien? Почему это было бы хорошо? Juste des fois qu'on change d'avis. Да, просто каждый раз Les conditionnels, ça permet de changer. нам нужно, чтобы мы могли всегда поменять. L'indicatif, c'est catégorique. Когда мы говорим в этом изъявительном наклонении, это категорично. Et là, on sent une ambiguïté. Здесь мы чувствуем двойственность. Je préfère une condition. Я предпочитаю делать слагательное наклонение. Ça va? Хорошо? Alors, quelle est la question? За какой вопрос? Почему беспокоиться только о себе было бы хорошо? Почему беспокоиться только о себе было бы хорошо? Bien. J'entends sa réponse. Слышали в ответ? C'est énorme. Pour elle. Это грандиозно. C'est une question terrible. Это ужасный вопрос. Il réfléchit. Надо, чтобы он подумал. Hein, on lui demande beaucoup. Мы у него много просим. Mais tu vois l'importance d'arrêter le silence Ты видишь важность в том, чтобы прервать тишину, pour qu'il l'entende. чтобы он услышал ее. Tu vois? Видишь? Hein? Alors, qu'est-ce que tu vas lui Что demander? ты у него спросишь? On voit que cette question-là est difficile pour lui. Видя, да, то, что это вопрос для него сложный. Сложно ли для тебя этот вопрос? Si cette question est difficile. Est-ce que Est-ce que cette question est difficile? Давай. Сложно ли для тебя этот вопрос? Est-ce que cette question est difficile? Не очень. Хорошо. si ça va
veut dire pas trop. Знаешь, значит, не очень. Да, Ça veut очень. dire, Это значит, voilà, hein, да, да. очень, mais je ne veux pas le dire. Очень, но я это не скажу. Voilà, hein, voilà. Alors, qu'est-ce que tu fais? Что ты делаешь? Почему этот вопрос? Réessaye directement. Попробуй сказать прямо. Tu lui dis on réessaye. Ты скажешь просто мне, мы попробуем заново. Pourquoi ce serait bien Почему было бы хорошо de se soucier de soi-même? беспокоиться о себе самом? On va voir si c'est un peu tranquille. И посмотрим, может быть, это успокоит. Ça va? Хорошо? Allez. Давай. Попробуем еще раз. Почему беспокоиться о себе было бы хорошо? Потому что в большинстве случаев всем остальным, по большому счету, плевать. T'as vu ce qu'il est en train de nous dire Видишь, что он сейчас нам хочет sur сказать? sa vision du monde? Относительно своего видения мира, Il confirme ce qu'on soupçonnait. он подтверждает, что мы подозревали. L'homme est un loup pour l'homme, Волк, человек-волк, donc tu t'occupes toi-même. тогда нужно, чтобы ты занимался сам собой. Parce que tu vois, il avait différentes manières Потому что были разные способы de justifier. внести эти оправдания. Mais la sienne est très radicale. Но то, что он предложил, это радикально. Les autres s'en fichent. А другим наплевать. Je vis dans une jungle. Я живу в джунглях. Hein? Il y a une sorte d'enfer. Là. С такого своего рода адскость. Tu le vois? Ты видишь это? Да. C'est fort comme réponse. Ну, было сильно, как ответ, нет? Et on comprend aussi pourquoi il hésitait à la dire. Я вот понимаю, почему он так колебался, чтобы сказать это. Ça brûle la bouche, ce genre de déclaration. Такого рода заявления, они челюстью живут. 7 milliards de personnes 7 миллиардов человек. se fichent de moi. Плевать на меня хотели. Ça n'annonce pas ça comme ça. Hein. Не веришь, что это просто-запросто. Tu vois? Видишь? Tu commences à voir sa vision du monde. Ты начинаешь видеть его видение мира. Да. Terrible, non? Ужасно, нет? Alors qu'est-ce qu'on lui demande? За что мы его спросим? Беспокоишься ли ты только о себе? Te substitue seulement de toi-même. Je pense qu'il vaudrait mieux aller maintenant examiner sa vision du monde. Думаю, что лучше бы сейчас отправиться посмотреть на его видение мира. Parce que ça, il va te dire non. Потому что сейчас он тебе скажет нет, Non, нет. И dальше не все, что хочешь. j'ai une femme, des У меня есть enfants, дети, жена, des parents. родители. Pas? Non. Non, je préfère, il me semble là, c'est sa vision du monde, Больше о том, чтобы мы направились в его видение мира. tu vois, qui est intéressant. Вот что, кажется, интересно. Hein? L'homme est un loup pour l'homme. Когда волк, человек, волк. Как можно назвать человека, который считает, что всем остальным плевать? Comment on peut nommer la personne qui pense que les autres sont plus jolis. D'accord. Ou alors tu peux le prendre à revers Или ты можешь преподать это наоборот, en lui demandant, спрашивая у него, penses-tu que l'homme, l'être humain, думаешь ли ты, что человеческое существо, est fondamentalement bon оно фундаментально, то есть по существу хорошее ou fondamentalement mauvais? или фундаментально плохое? Deux ans. Это два угла. Qu'est-ce que tu préfères? Что ты предпочтешь? Второй вариант, думаешь ли ты, что человеческое существо фундаментально хорошее или фундаментально Бытие или человек? Существо, он говорит. человеческое существо? Оно фундаментально бытие, и фундаментально человек. Allez, vas-y. Давай. Думаешь ли ты, что человеческое существо фундаментально хорошее или плохое? Il n'a pas peur des contradictions en tout cas. Во всяком случае, он не боится противоречий. Alors, qu'est-ce qu'on dit? Это мы его спросим. Тогда почему всем плевать? Pourquoi les gens s'en fichent? Elle n'est pas très généreuse ta question. Ну, вот не очень щедрый этот вопрос.
Bon, il faut que tu fasses un rapport. Надо, чтобы ты как-то связь установил. C'est pas généreux. Не щедро. Ça, Так? hein, une cheap. Жадно? Что? Donne pas, quoi. Не даешь. Достаточно. Hein. Pourquoi? Почему? On est des êtres humains. Мы же люди. Comment tu fais, par exemple? Но ты не любишь тоже людей. Ну ладно, не страшно. Comment tu peux lui poser ça? Il y a un vrai problème là. Ну и как ты можешь это говорить? Есть настоящая проблема Il здесь. faut qu'il fasse vibrer son problème. Надо, чтобы ты дала ему завибрировать от своей проблемы. Comment tu fais? Как это сделать? Если человеческое существо хорошее, то почему всем остальным? Peut-être plutôt à l'envers. Скорее, может быть, наоборот. Tu peux laisser à l'envers? Можешь направить это в обратную сторону? Если всем плевать, почему человеческое существо хорошее? Oui. Да. Ou est-ce que? И действительно ли? On va voir s'il maintient sa Да, position. поддерживает ли он свою позицию? Si on sent, si l'être humain se fiche des autres, И если человеческое существо плюет на других, est-ce que il est bon? действительно ли оно хорошее? Pourquoi? On verra plus tard. Зачем нам смотреть это позднее? Mais on pose est-ce que pour voir déjà s'il confirme Но вначале мы можем выяснить, подтверждает ли он это, ou s'il change d'avis. или он поменял мнение. Tu vois? Видишь? Donc, comment tu vas le demander? Как вы не можете? Если человеческое существо плюет на все остальное, почему оно хорошее? Жить вот так. Правильно. Pourquoi? Est-ce que? Действительно ли? Действительно. D'abord, toujours le quoi Вначале нужно спросить что, et après le pourquoi. а потом уже почему. Déjà, il faut avoir le quoi. Но вначале нужно иметь что. Donc c'est est-ce que? То есть это Est-ce que c'est le quoi? Hein? Est-ce que Est-ce que? действительно ли это можно сказать так же, как что? Ça va? Quand tu demandes est-ce que, Спрашиваешь, действительно ли. tu veux connaître le quoi. Хочешь знать что? Oui, c'est bien. Il replace avec lui. Oh, explain ce que tu veux dire. Когда спрашиваешь, например, если человек любит плюют на других, тогда хорошие ли они? Ты спрашиваешь сначала подтверждение позиции, все ли считаешь, что они хорошие, потом спрашиваешь, почему. Действительно ли. Moi, le quoi avant le pourquoi. Вначале говоришь действительно, а потом объясняешь зачем. Et là, le quoi, il y a une ambiguïté. И вот в данном случае действительно ли будет иметь эту двойственность. On va clarifier le quoi, Надо прояснить вначале так это, on verra le pourquoi. потом затем почему узнать. Ça te va? Подходит тебе? Alors, comment tu dis Так d'abord? ты его спросишь. Если человеческое существо плюет на всех остальных, действительно ли оно хорошее? L'être humain s'affiche est-ce qu'il est bon? Voilà. Vraiment? Ты сказал на самом деле? Si, est-ce que... Правильно, просто ли, хороший ли оно? C'est d'éviter. Ok, parce qu'il a rajouté. Он добавил. Parce qu'aujourd'hui, il n'est pas en forme, Он сегодня не в форме. alors il parle trop. Он слишком много говорит. Ça va. Не скажет. Allez, vas-y. Давай. Если человек плюет на всех остальных, хороший ли он? S'affiche, est-ce qu'il est bon? Фундаментально, да. Потому что он новый. Hein? C'est joli ce qu'il fait là. Красиво, да, то, что он делает? Hein? Tu m'aimes, Juliette? Ты любишь меня, Джульетта? Fondamentalement, Фундаментально? oui. Да. Qu'est-ce que ça veut dire? Что это означает? Bien. Voilà. Hein? Le fondamental, Фундаментальный. c'est la terre de Peter Pan. Это такая вотчина Питера Пэна. C'est le Never Never Land. Мир, в котором, Comment on le dit en russe? как сказать по-русски? Neverland. Hein? C'est le pays imaginaire, Такая вымышленная страна. hein, fondamentalement. Фундаментально. Il est honnête? Он честный? Fondamentalement, oui. Фундаментально, да. Ça veut dire que c'est un voleur. Значит, это вор. Alors, donc, Так, qu'est-ce qu'on fait что мы будем делать avec cette jolie contradiction? с этим красивым противоречием? Получить его ответ, да или нет? Ouais, mais faut que tu peux jouer un peu avec ça. Ну да, ты можешь немного поиграть с этим. Par exemple, tu lui demandes Например, ты его спрашиваешь. si fondamentalement c'est oui, Это
Если это фундаментально, да. Est-ce que superficiellement, c'est non? То по поверхности это нет. Tu vois, faut jouer. Может быть, надо поиграть. Qu'il prenne conscience, Надо, чтобы он осознал. qu'il essaie de jouer des tours, Он пытается разыграть разные qu'il essaie, трюки. il essaie de tricher. Он пытается жульничать. Tu joues Ты играешь, pour lui montrer. чтобы ему показать это. Ça te va? Подходит тебе? Hein? Alors, comment tu vas lui demander ça? Как ты у него это спросишь? А если фундаментально да, то на поверхности это нет. Если суперфициально oui. Oui. On va reprendre tous les éléments. Мы возьмем все элементы. Si l'homme est fondamentalement bon, Если человек фундаментально хороший, est-ce qu'en superficie, il est mauvais? то поверхностно он плохой. Comme ça, on lui fait réécouter Мы дадим ему возможность послушать еще раз l'actualité. эту дуальность. Ça te va? Подходите? Allez, vas-y. Да. Давай. А если человек фундаментально хороший, то на поверхности он плохой? Иногда хорошим, да, то есть, Ouais, d'accord. Il nous fait la totale. Он сейчас вот это, да? Нам это все. Cirque complet. Это полный цикл. Hein? Tu vois, mais visiblement, toute la question morale lui pose un gros problème. Видимо, все вопросы морали представляют для него проблемы. Et il n'est pas clair. И он не ясен. Il y a des tensions internes, Есть внутреннее давление. il y a des mouvements de plaques tectoniques. Есть движение тектонических плит. Alors, qu'est-ce qu'on lui demande? Что мы у него спросим? Что не позволяет ему сказать, что человек плохой? Qu'est-ce qui l'empêche de dire que la personne, qu'est-ce qui lui autorise pas de dire que l'homme est mauvais? Ouais, mais là, tu risques Тогда ты que tu рискуешь, fasses tout un blabla. что он начнет говорить тебе множество такого всего. Je pense que ce n'est pas le moment. Я думаю, что это не самый лучший Je момент. pense qu'il faut l'obliger à se positionner. А надо его обязать к тому, чтобы он принял позицию. Essaie d'attaquer le problème avec une autre paire de concepts. Постарайся взяться за проблему с другой парой концептов. J'ai pas compris. Pareil, tu vois, parfois, c'est le principe du vendeur d'assurance. Это принцип продавца страховок. Il cogne à la porte. Он стучит в дверь. On lui dit on ne veut pas d'assurance. Ему говорят, мы не хотим страховок. Et les gens ferment la porte, И закрывают дверь. et ben, ils passent par la fenêtre. Он тогда через окно пролазит. Je pense ces assurances. Вы продаете страховки. Tu connais pas? Ты не знаешь? Tu n'as jamais vendu d'assurance? Никогда не продавал страховки? C'est une technique. Такая техника. Voilà. Donc, si là ça bloque, Если так закрывается с одной стороны, tu peux utiliser autre chose. ты можешь использовать другое. Par exemple, Например, penses-tu que l'être humain думаешь ли ты, что человек est plutôt généreux скорее щедрый ou plutôt jadné? и скорее жадный? Autre chose, Другое что-то, tu vois, qui touche autour du problème, которое также касаются вокруг проблемы, du problème moral. которое вертится вокруг моральной проблемы. Hein? Non? Видишь? Ça va? Да. Подходит? Vas-y, Давай, pose-moi la question. скажи мне. Думаешь ли ты, что человек скорее щедрый или скорее жадный? Allez, vas-y. Давай. А думаешь ли ты, что человек скорее щедрый или скорее жадный? скорее жадность. Tu vois, on a fini par y arriver. Вот видишь, что у нас получилось к этому прийти. Tu vois, ça coinçait sur les autres concepts, Это как бы перешло в другие концепты, mais ça marchait avec cette paire-là, ça va? но тем не менее идет по вот этой же самой тропинке. Maintenant, tu peux revenir. Теперь ты можешь вернуться. Qu'est-ce que tu lui Что demandes? ты у него спросишь? Он скорее хороший или скорее Не плохой? придумал. Ну, не придумал. Mais, tu vois, le problème, c'est que tu n'es pas généreux. Проблема в том, что ты не Il щедрый. faut que tu réutilises. Это чтобы ты использовал вновь. Tu le vois? Ты видишь это? Et coûte cher les paroles. Слова дорого стоят, да? C'est la chute du rouble. За падение рубля. C'est quoi ton В чем problème? твоя проблема? Что мне кажется, что и так понятно. Ну, что ты, это Qui- для кого? Для меня. Voilà, Вот. c'est ce que je te dis. То, что я тебе сказал. Tu fais comme lui. Ты делаешь как он. Hein? Tu fais ce qui te fait plaisir. Ты делаешь то, что тебе нравится. Tu ne poses pas la question des autres. Ты не задаешь вопрос себе о других. Vous avez la même vision du У нас monde. единое видение мира. Jadin. Жадное. Hein? Да. Tu n'aimes pas donner. Ты любишь давать. Да. Voilà. Là, aujourd'hui, Но malheureusement, сегодня, к несчастью, c'est le jour du don. это день
здоров. Tu vas tenir le coup? Выдержишь? Да. Allez, on va essayer. Давай, попробуем. Qu'est-ce que tu lui demandes? Что ты у него спросишь? Человек, который бьет на остальных, он скорее хороший, скорее плохой. Donc, sans fiche des autres, il est plutôt bon. Il faut réutiliser le Avid, Но нужно использовать вновь слово «жадный», qui nous a généreusement donné, которое он нам щедрым образом предоставил. concédé. Человек, уступил. человек, который бьет на других, он скорее жадный или скорее щедрый? Avid, il nous a donné. Жадным нам дал. On va dire, l'être humain qui est avide, То есть человек, который жадный, tu vois, видишь, et tu réutilises ты Avid используешь вновь слово «жадный», pour revenir à bon ou mauvais. чтобы вернуться к идее плохого и Tu хорошего. vois, tu utilises les éléments Ты используешь эти элементы, pour revenir à poser un jugement qui était difficile. чтобы иметь возможность вынести те суждения, которые сложны. Да. Tu vois, Видишь? comment tu poses la Как question? ты задашь вопрос? Человек, который жадный, он скорее плохой Я или или скорее хороший? plutôt bon ou plutôt mauvais? Vas-y. Давай. Человек, который жадный, он скорее плохой или скорее хороший? И plutôt bon ou mauvais? Фундаментально. Plutôt, да. Allez. Ты видела? Il y tient à son Never Never Land, Он так удерживается за этот свой Неверленд, hein, son fantasme. за свой фантазм. Tu vois, Видишь это? hein? Deep down. On dit deep down. Глубоко и внутри. Hein? Voilà. Hein, il y a une vérité comme ça cachée. Так вот, истина так спрятана. Un saint Graal. Святой Грааль. Non? Фундаментально. Нет? Да. Non, hein. Забавно. Alors qu'est-ce que tu lui Что demandes? ты у него спросишь? Voilà, il faudrait l'interroger sur ce fond fondamentalement. Hein? Надо расспрашивать его по его фундаментальному. Hein? Нет? Да. Qu'est-ce qu'on peut lui Что demander? мы могли бы у него спросить? Что значит фундаментально? Qu'est-ce que le fondamental? Ouais, mais là, tu lui demandes une définition. Ну, ты спрашиваешь у него определение. Allez, ouais. Ну да, давай попробуем. Vas-y. Давай. Ну, что значит фундаментально? Qu'est-ce que fondamentalement? Фундаментально означает, что от рождения есть Depuis la naissance, потенциал il y a le potentiel. и возможность быть щедрым, добрым. Дальше среда, взросление, воспитание, Arrête de l'aller partir. Отправили, он поехал дальше. другим зверям. Là, on a touché son dada. Là, Мы сейчас как раз взяли, случайно затронули его конька. là avec le fondamentalement, Самый фундаментальный. il est carrément inspiré. Он просто отчаянно вдохновлен. Saint-Esprit le touche là. И как раз вот Святой Дух его осенил сейчас. Ладно. T'as vu sa vision du Ты monde? видела его видение мира? Да. Qu'est-ce qui te paraît caractéristique de sa vision du monde? Что покажется тебе характерологическим для его мировидения? То, что есть возможность быть хорошим, но Possibilité никто d'être не fort, использует. Ouais. personne ne l'utilise. Mais quel est le concept clé ici? Какой здесь ключевой концепт? Qu'est-ce qui vient de sortir? Что только что ее выскользнуло. Quel est le nouveau concept? Какой новый концепт? От рождения. La naissance. Depuis la naissance. Potentiel, possibilité. Потенциал, возможности. Hein? Да? Tu sais ce que ça indique Ты ça? знаешь, что это указывает на что? Но что-то нереально. C'est quelque chose d'irréel. Voilà. Вот. Il n'est pas dans la То réalité. есть он не в реальности. Il est dans l'espoir. Он в надежде. Hein? Il a une vision religieuse du Его monde. религиозное видение мира. Il est dans l'espoir Он du salut. в надежде, благословении и спасении. Hein? C'est pas étonnant qu'il y a ce dilemme chez lui Неудивительно, что у него есть эта дилемма entre la bonté potentielle de l'homme между потенциальной добротой человека et l'homme pécheur. и человеком грешником. Il est partagé entre les Он deux. разделен между двумя. Да? Hein? C'est une vision très Это religieuse. очень религиозное видение. On voit aussi le poids moral, И мы видим также моральный груз. à la fois la réalité et la condamnation. Одновременно реальность и осуждение. Tu vois? Видишь? Il y a une vraie fracture, là. Настоящий разрыв тут. Hein? Mais il n'est pas dans la réalité. Но он не в реальности. Il est dans une sorte de désir de ce que les choses devraient être, Он скорее пребывает в желании того, чем вещи должны были бы быть. à partir d'un idéal a priori.
нас, начиная с этого идеала, который априори. Voilà. Tu vois le profil. Видишь профиль? Да. Alors qu'est-ce qu'on peut lui Да, dire? что мы у него можем спросить? В обычной жизни, в реальности человек, он скорее хороший или скорее плохой? Dans la vie habituelle, dans la réalité, est-ce que être humain est plutôt bon, comme il est? Ouais. Да? Hein, dans la réalité quotidienne. В повседневной реальности. Ça? Так? Ouais. Vas-y. Давай. В повседневной реальности человек скорее плохой или скорее Главное, хороший? plutôt bon, plutôt mauvais. Il en fait des soupirs. Он сейчас опять сделал выдох. Sans que ça souffre. Ты чувствуешь, да, как страдает? Bon, tu l'as tué là. Я его сейчас убил его. Oui, qu'est-ce que tu fais? Что ты сделаешь? Je demande. Спроси у меня. Je répète la question. Повтори вопрос. Повтори. В обычной жизни человек скорее хороший или скорее плохой? По-разному бывает. Hein? Le travail dur, hein? Это сложно идет. Tu vois? Alors, qu'est-ce qu'on fait? Так, что мы будем делать? Можно спросить, почему тебе сложно признать, что человек плохой? Je lui ai demandé pourquoi c'est difficile de toi d'avouer que l'être humain est mauvais. C'est un peu provocateur, Это немного провокационно. mais essayons. Ну да, попробуй. Là, tu prends un risque, Если ты рискуешь, on verra bien. посмотрим. Vas-y. Давай. Почему тебе сложно признать, что человек плохой? Il est difficile à mettre pour la personne. L'être humain est mauvais. Чтобы признать, нужно отказаться от того, как я считаю. Я могу согласиться, но все не будет так, как я считаю. Я могу признать это. Je t'avais prévenu. Я предупреждал. Fuck you. Пошла к этому. Voilà. C'était pas un peu prévisible? Не было немного, уже можно было увидеть до этого. Tu étais conscient, tu as voulu le forcer un peu? Ты сознательно тоже хотела чуть-чуть понасиловать? Non. Нет? Да. Знаешь, Après, tu l'as fait. почему ты это сделал? Parce que ça supposait qu'il acceptait l'idée qu'il avait du mal. Это предполагало, что он примет идею, что ему сложно. On a vu que c'est pas sa manière de faire, Ты же видишь, это не его способ действия, d'accepter ses принимать difficultés. его сложности. Да? C'est dur pour lui. Для него это сложно. Il ne peut même pas accepter que l'homme soit un pécheur, Ему даже сложно признать, что человек грешник. alors qu'il le demande. В то время как он это думает так. Tu l'en demandes beaucoup. Ты попросил у него слишком много. Après, tu l'as fait. Почему ты это сделал? Я надеялась, что он Voilà. Да? Ça veut dire je suis impatient. Значит, я нетерпеливая. да. Hein? Non, on est bien là, Нам хорошо тут, tranquille. спокойно. On a un client У rigolo. нас забавный клиент. Нет? Bien. Хорошо. Tu vois, si tu jouis pas de ton client, Видишь, если ты не наслаждаешься своим клиентом, tu peux pas faire du bon travail. ты не сможешь делать хорошую работу. Tu veux juste terminer. Ты просто хочешь сразу, как можно скорее закончить. Tu apprécies pas le merveilleux de ces contradictions? Ты не успел насладиться всеми этими чудесными противоречиями. Не успела насладиться. C'est visible. Да, это видно. Alors, qu'est-ce que tu lui Что ты у demandes? него спросишь? Là, tu vois, ça fait 50 minutes qu'on lui parle. Ты видишь, 50 минут с ним разговариваем уже. On va essayer de le faire réfléchir un petit peu Давай побудем его все-таки немного размышлять sur ce qui s'est passé. в отношении того, что произошло. Ça te va? Хорошо? Да. Ой, Qu'est-ce que tu voudrais lui demander? что-то хотел бы у него спросить. Было ли что-то полезное, что-нибудь? Il y avait quelque chose à lui dire.
Там, снаружи, Par la fenêtre. за окном, dans cette consultation. Ah oui, Да. c'est dur à dire. Hein. Тяжело сказать. 3 mots. 3 слова. Dans. Génie. Tu as dit? C'est lui alors. Это он тогда? Dis-moi la question. Было ли что-то полезное в этой консультации? Vas-y. Давай. Было ли что-то полезное в этой консультации? Было полезно. Вы видите, это Никита. Я уже решил, что надо просто с партнером поговорить. Если честно, то я заметил противоречия, которые есть в том, как я говорил и выражал. Mais, ouais, vas-y, vas-y. Давай. Какой противоречие? Я видел, что я пытаюсь выстроить такую функциональную картину мира, которая будет соединять разные сложные идеи друг с другом, спасаясь в том, чтобы концепции строить. Tu as l'air content. Мне кажется, довольна? Нет. Но Tu n'es pas content. недовольна. Не сказала, что было противоречие. Est-ce qu'il a donné quelque chose d'important? Дал ему что-то очень важное. Да. Qu'est-ce qu'il te dit? Что он тебе говорит? Что он пытается выстраивать концепции противоречивые. Qu'est-ce qu'il te dit sur, qu'est-ce qu'il te dit sur lui-même И что он говорит тебе о себе самом? qu'il a réalisé là? Что он осознал? Что он находится в неком представлении нереально. Вот. C'est important ou non? Важно или нет? Да. Alors pourquoi tu n'as pas un orgasme? Почему тогда тебе это оргазм? Tu en demandes beaucoup, toi. Ты слишком много требуешь. Да. Ah, Вот. hein, c'est intéressant. Это интересно. Pouvoir tout d'un coup découvrir. Ведь возможность сказать вдруг обнаружить. Et en plus, il a compris que c'était autour de la construction d'idées, Потом он понял, что это касается вот этого находится вокруг конструирования идей, qu'il intellectualise le monde, что он интеллектуализирует мир, et du coup, c'est quelque peu и irréel. обнаруживается, что это несколько нереально. Et il a vu la conséquence, puisqu'il te dit, je dois parler à mon partenaire. И он тебе сказал, что он увидел последствия, он понял, что он говорит с партнером. Il s'est rendu compte, là, il y a un problème d'isolation. То есть, да, и понятно, что он осознал, что есть проблема изоляции, À cause de ça, что из-за этого, ils ne se parlent pas ou ils ne se comprennent pas. что они не говорят и что они не понимают друг друга. Bien, non? Хорошо, нет? Hein? C'est terrible. Это ужасно. Hein? Tu fais ça dans la vie? Ты делаешь это в жизни? Да. Ой, Ah. ну да. Bon, je retire ma demande en mariage. Я разбираюсь свое приглашение на бракосочетание. Alors, qu'est-ce qu'on peut lui demander d'autre? Что можно другого него спросить? Conclure? Чтобы заключить просто. Для заключения. Что у тебя разумеет? Или это не для меня? Не, не советую. Vous avez encore 1 heure. 5 часов до часа должен быть. J'ai demandé par exemple, est-ce que quelque chose. Moi, j'aime bien demander est-ce que quelque chose t'a surpris. Мне нравится спрашивать обычно, что тебя удивило. Bien? Хорошо? Что тебя удивило за Удивило то, что я сопротивляюсь, когда нет возможности точнее сформулировать, что я имею в виду. Tu veux lui poser une question là-dessus? Ты хочешь по этому поводу ему вопрос задать? Как можно назвать такого человека? Comment s'appellerait-il cette personne-là? Ce genre-là? Je pense pas que le concept a donné quelque chose. Знаешь, этот концепт тебе вряд ли что-то даст, я думаю.
Bon, essayons. Ну, давай попробуем. Demande. Спроси у него. Et fais la question complète. Это сделай полный вопрос. Как можно назвать человека, который сопротивляется, когда нет возможности сделать что-то лишнее? Я не знаю. Bah, tu vas lui proposer quelque chose. Ты ему предложишь? Tu vas lui proposer 3 termes. Предложи ему 3 термина. Et puis choisir. Потом он выберет. Ça te va? Подходит тебе? Да. T'en as 3? У тебя есть 3? Нет. Ну. Travaille, travaille. Работай, работай. Tu es payé pour ça. Тебе платят за это? Pensez. За то, чтобы ты мыслил. Sinon, tu n'auras rien à manger. Значит, у тебя есть нечего будет. Allez, 3 concepts. 3 концепта. Упрямый. Вот это. Entêté. Беспокоящийся за человек, который хочет, чтобы все было правильно и точно. Celui qui veut que tout soit réglé et précis. Bah, comment on appelle ça? Как называется это? Rigide, pinailleur. Ригидный, наверное. Идентичный. Идентичный. Идентично. Pedantichné. Voilà, on en a 2. Два уже. Et l'autre? Вдруг и третий. Non, rigide просто. Ok, allez, vas-y. Хорошо. Давай. Tu lui dis voilà, Скажи ему. 3 у on нас. pose 3 termes. 3 термина. 3 слова. On choisit un. Можешь выбрать один из них. Давай. 3 термина: упрямый, ригидный и идентичный. Ты наверное. Идентичный фразер. Что? Педантичный. Allez, juste la cerise sur le gâteau. Да, надо просто вишенку на торт. Pose-lui une jolie question sur Задай ему Pedantichné. красивый вопрос по педантичности. Allez, Давай, réveille-toi. проснись. Par exemple, Например. est-ce... Oui, Да? почему что? Почему? Ну, почему человек идентичный? Педантична и педантична. Comment on dit? Les gens pédantiques, Люди педантичные. ils sont soucieux des autres ou d'eux-mêmes? Они заботятся о других или о себе самих? Les gens pédantiques, Педантичные люди. ils sont généreux ou jadeux? Они щедрые или жадные? Tu vois? Ты видишь? Tu reprends ça Возьми это еще pour раз. retravailler les termes. Для того, чтобы поработать над этими Ouais, терминами. pour boucler la boucle. Да, чтобы завершить круг. Joli? Красиво? Alors vas-y. Давай. Qu'est-ce que tu veux lui demander? Что ты у него спросишь? Я спрошу, педантичные люди, они скорее заботятся о себе или о других? Давай. Педантичные люди, они скорее заботятся о себе или о других? Voilà. Et maintenant pour И terminer, чтобы теперь закончить, tu peux lui demander, можешь у него спросить, est-ce que tu vois pourquoi ton partenaire il risque de partir? видишь ли ты, почему твой партнер рискует уйти? C'est censé être une blague. Hein. Это, в принципе, замыслилось как шутка. Bon, tu veux lui demander autre chose? Ты что-то другое у него спросишь? Tu es épuisé. Или ты уже истощена? Да, все. Voilà, on va s'arrêter. Давай ты остановимся. Alors et toi? Ты. Tu as aimé notre exercice? Тебе понравилось наше упражнение? Да. Почему? Потому что я увидела, какие вопросы я задаю и как они отражаются с моим мышлением. Тот способ вопроса, который я задаю. Qu'est-ce que tu as observé comme ça? И таким образом что ты пронаблюдал? Что я очень требовательная и уменьшительная. И скорее думаю о себе. Хорошо. Et au niveau de la technique, И с точки зрения техники, tu as repéré quelque chose d'intéressant для pour себя toi. отметила что-то интересное? Да, то, что такая техника позволяет более точно и кропотливо работать с тем, что есть, что дает клиент. C'est-à-dire, То есть оставаться в контексте того, что он говорит сейчас. au lieu de quoi? Вместо того, чтобы что? Вместо того, чтобы
слушать длинные речи и брать концепты, которые не привязаны к attachés à des mots concrets. Est-ce que tu as une surprise que la consultation lui ait parlé? Ты удивлена тому, что консультация все-таки ему о чем-то рассказала? Qu'est-ce que tu en conclus de ça? Что ты из этого заключаешь? Что не нужно ожидать того, что не нужно ожидать результата. S'attendre à des résultats. C'est ça le problème des gens qui sont jeunes. Но вот это проблема жадины. Ils veulent l'avoir dans la main, Они хотят в руке, sinon ça n'existe pas. иначе этого не существует. La vieille dame Как жила женщина sur le poisson doré. в этой сказке «Золотой рыбки». Hein? Bon, tu veux ajouter autre chose? Ты хочешь другое что-нибудь добавить? Non. Alors, est-ce que quelqu'un dans la salle Кто-нибудь в зале voudrait soit faire un commentaire, хочет либо сделать комментарий, ou poser une question? либо задать вопрос, Il lève la main. тогда он поднимает руку. Да. Я удивился, почему вначале не обратили внимания на такую деталь. Когда ВВД сказал, что он делает то, что он хочет в работе, и его партнер делает тоже то, что он хочет. Партнер делает то, что хочет. И когда он хочет с ним поговорить, чтобы тот делал свои обязанности, которые он любит делать, то тот почему-то должен обидеться. То есть в этом такое явное противоречие, и вот это можно было спросить. Между чем и чем? Non, faisons autrement. Нет, давай поступим иначе. Quelle nouvelle idée ça aurait produit? Какую новую идею это бы произвело? Он пытался сказать, что его, то есть он сопротивлялся клиенту. Non, quelle nouvelle idée ça aurait produit? Какую новую идею это могло бы произвести? Parce que moi je vois pas. Потому что я не вижу. Bon, ça aurait été possible, Это возможно. mais je vois pas ce que ça aurait donné. Я не вижу, что это могло бы дать. On n'a pas eu. Он Потому что у нас нет. противоречия он увидел в своих словах. Tout va bien. Все хорошо, все хорошо. Я увижу, да, Des contradictions, il en a vu. но противоречие он себе увидел. Et c'est ça, И это, да. pas besoin de ça. Вот этого не обязательно было ему, что Il a vu des contradictions. он увидел свои противоречия. Tu es Ты d'accord? согласен? Ну, первый этап у Tu нас. es d'accord? Ты согласен? Да. Il n'y a rien de particulier То есть нет ничего особенного, que ça aurait donné comme intuition. чтобы это могло ему дать как какое-то соображение. Tu es d'accord ou non? Ты согласен? Или нет? Ну, да. Voilà. Tu sais, quand on a ces choses-là, il y a plein de questions qu'on peut poser. Когда у нас подобного рода вещи происходят, у нас может возникнуть масса вопросов, которые мы могли бы задать. Poser les questions, c'est choisir parmi un certain nombre. Задавать вопрос означает выбирать некоторые из них среди большого числа. Donc on peut toujours refaire la partie, Всегда можно было бы переделать или сыграть партию заново, comme après le tennis. как после тенниса. Hein, on peut refaire la partie. Можно еще раз сыграть. La question de savoir qu'est-ce que ça aurait donné d'autre. Вопрос только в том, что бы это могло другого нам дать. Là, je vois pas. А здесь я не вижу. Ça va? Хорошо? Autre chose? Что-нибудь еще? Да? Про этот же эпизод, когда что партнер делает то, что он делает, это то, что любит, а он делает то, что он боится спросить, у меня возник концепт неуверенности в своей правоте. Что он не уверен, поэтому он спрашивает. Il n'est pas certain de quoi? Не уверен в чем? Что он прав, когда будет выяснять отношения с партнером. Что он определенную правильную роль. Alors, je voudrais pas qu'on refasse la consultation. Я не хотел бы, чтобы мы переделали консультацию. C'est pas tellement l'idée. Не в этом, собственно, суть идеи. Sinon, tu lui demandes un rendez-vous. Иначе просто нужно будет попросить у него, да, на встречу договориться. Tu parleras de son insécurité. И говоришь ему о его неуверенности. Là, ce que je voudrais qu'on discute, c'est un peu au niveau méthodologique. То, что я хотел бы обсудить сейчас, это касается уровня методологического. C'est le but de l'exercice. Собственно, это цель упражнений. On a utilisé
Володя, Мы использовали Володю, il y a eu у consultation, которого была консультация. et le but de l'exercice, Но цель упражнения travailler le côté méthodologique. – это поработать над методологической стороной. Je préférais qu'on discute du côté То есть я не méthodologique, думаю, чтобы мы сейчас обсудили методологическую сторону. mais après, je parle avec Volodya Но если ты хочешь потом поговорить с Володей de son cas particulier, относительно его частного случая, je suis sûr qu'il sera très heureux. я думаю, что он очень будет счастлив. Ça va? Это же вопрос C'est une question. J'ai тоже bien compris. относится к Да, я понял. методологическому. Я понял. Если вы задали этот вопрос, я просто сказал как идею. C'est quoi qu'on nous dit? Voilà, Все хорошо? plus d'eau? Ты больше не нуждаешься в воде? Non? Нет? Bon, j'ai dû dire une bêtise. Я должен был этим сказать какую-то глупость. Parce que là, tu as ton regard qui me fait peur. Потому что сейчас меня твой взгляд пугает. Bien. Хорошо. Est-ce que quelqu'un... В процессе консультации, Le processus de la consultation, когда клиент не давал ответа, у него было какое-то напряжение, il y avait une certaine tension. у философа и у серого-кардинала философа Alors le philosophe et le это вызывало порой смех, там il y avait какой-то des rires, ça то, что, как мне показалось, ce que, d'après moi, в клиенте могло помешать его искренности. pourrait empêcher la sincérité. Потому что он видел, что на его attends, je vais t'arrêter Я là. тебя оставлю так тут, Parce que tu as prononcé un gros mot. потому что ты сейчас произнес ругательство. Tu sais lequel? Ты знаешь, какое? Un mot terrible. Ужасное слово. Un mot qui fait peur. Слово, которое пугает. C'est lequel? Ты знаешь, какое? Sincérité? Да. Ça, c'est comme le Père Noël. Это как Дед Мороз, On raconte aux enfants. про которого рассказывают детям. La sincérité du client, tu vois, Искренность клиента, видишь? c'est comme l'honnêteté du bandit. Это как честность бандюги. Je préfère que tu laisses tomber. Я предпочту, чтобы ты оставил дальше. S'il était sincère, Потому что если бы он был искренним, il ne serait pas là. он бы не был тут. Подходит тебе? Pourquoi les gens sont confus? Почему люди спутанные? Parce qu'ils se racontent des histoires. Потому что они рассказывают себе разные истории. Tu vois? Понимаешь? Ils se disent, je vais relever le défi de l'homme de fer. Они говорят себе, я приму вызов этого железного человека. Je vais courir, nager, faire de la bicyclette. Я значит, буду бежать, кататься на велосипеде, плавать. Il est sincère. Он искренний. Qu'est-ce que ça veut dire? Но что это означает? J'ai un vie terrible dans mon existence. У меня ужасная жизнь в моем существовании. Je ne sais pas quoi faire. Я не знаю, что с этим делать. Voilà ce que ça veut dire. Вот что это означает. Et lui, il ne sait même pas. Но он даже не знает этого. Il est sincère. Он искренний. Il va mettre beaucoup d'efforts Он приложит большое количество усилий, à courir, чтобы бежать, nager, чтобы плавать, faire de la bicyclette. чтобы заниматься велоспортом. Travailler. Надо работать. En fait, c'est le vide, Но на самом деле это просто le пустота. désespoir. И это отчаяние. Qu'est-ce que vient faire la sincérité? Что, к чему здесь будет вот эта искренность? Tu vois le problème? Видишь проблему? Il y a un bon principe. Есть хороший принцип, Par définition, по определению. le client est un menteur. Клиент это лжец. Pourquoi? Почему? Parce qu'il est un être humain. Потому что он человек. Si c'était un iguane, Если бы это была игуана, je lui ferais confiance. я бы ей доверялся. Mais c'est un être humain. Но это человек. Donc, d'ailleurs, il nous l'a dit. Почему он нам сказал? Il fabrique le réel. Он создает сам реальность. Tu vois? Ты видишь? On recommence. Начнем заново. Si tu peux enlever la Если sincérité, ты можешь убрать слово искренность, on va prendre ta question. мы воспользуемся твоим вопросом. Si la sincérité est au cœur de ta question, Если искренность является сердцем твоего вопроса, on va l'abandonner. тогда мы оставим его. Ça te va? Подходит тебе? Alors, qu'est-ce que tu décides? Что ты решишь? убрать искренность. Alors, j'éliminerai la sincérité. Alors, vas-y, Давай. on commence. Начнем заново. В процессе консультации, когда у клиента возникали проблемы, и он не мог дать ответа, ну там выражался, он там, приседал или как-то кашлялся. Attends un instant. Il n'avait pas la possibilité, У него не было возможности par rapport à lui-même, ответить по отношению к самому себе, parce que c'était interdit. или потому что это было запрещено. Отношение к себе. D'accord, c'est qu'il avait du mal. То есть ему было сложно, то есть. Il avait une Ему difficulté. было сложно. Ça va? Так? Alors, qu'est-ce que tu veux demander à propos de cette difficulté? Ты что-то хотел бы спросить по поводу этой сложности? Что реакция философа усугубляла эту сложность. Que la réaction du philosophe alors empirait cette difficulté. Ça va pas, ça. Так не пойдет. Tu sais, en anglais, Даже по-английски ils ont une manière d'appeler celui qui anime, qui organise une discussion. у них есть такой способ в отношении тех, кто проводит дискуссию, говорит, Ils utilisent le mot facilitator.
Они используют слово такое фасилитация. Celui qui rend les choses plus faciles. То есть это тот человек, который делает вещи более простыми. Je n'utilise jamais ce terme. Я никогда не использую этот термин, Parce que s'il y a une fonction, потому что есть какая-то функция, c'est exactement le contraire. и если есть, то это обязательно будет ей противоположно. C'est celui qui rend plus difficile. То, что будет делать нечто более сложным. On va dire un hardenator. Я бы сказал, усложнитель. Tu vois? Ты видишь? C'est-à-dire que si je veux rendre la discussion facile, Если я хотел бы сделать нашу дискуссию простой, on va discuter, тогда мы бы просто поболтали. on va dire tout ce qu'on veut. Что хотели, просто говорили друг другу. Nous, il y a une exigence. В нашем случае есть требования. Видишь? Et d'écouter le И silence, слушать тишину, de l'entendre. чтобы услышать ее. Ouais, dès qu'il y a un silence qui est long, Если какая-то есть тишина, которая длина, тишина долгая, je veux que la personne elle entende ce silence. я бы хотел, чтобы человек услышал эту тишину. C'est énorme Это уже огромное что-то. pour le dramatiser. Надо подраматизировать это. C'est un peu saisissant. Это немного захватывающе. Mais bon, Ну ладно. ça fait partie de la prise de conscience. Это тоже является частью принятия осознания. Et toi, tu es gentil, Но ты любезный. non? Нет? Tu veux aider. Хочешь помогать? Bah, après, tu lui offres un café. Ну, потом предложи ему кофе. Ça va? Подходит тебе? Нет. J'ai essayé, hein? Я Il veut pas. попытался, но он не хочет. Tu veux demander autre chose? Хочешь спросить что-то другое? Hein? Alors, quelqu'un d'autre? А кто-нибудь другой? Для меня было полезно увидеть, как выстраивать последовательность консультации. Comment maintenant la cohérence se construit dans la consultation. Когда брались ключевые концепты и начинали сопоставляться с друг другом, Ces concepts commençaient à s'opposer, тем самым выстраивая целостность и связь всей консультации. construisant par le-même l'intégrité de toute la consultation. И особенно в конце, Et particulièrement à la fin, когда некоторые концепты могли уже быть забыты клиентам, lorsque certains concepts ont été oubliés par le client, сопоставить вот с этим последним концептом для того, чтобы увязать и индивидуировать. c'est de mettre en conformité avec ce dernier concept, ainsi pour y lier, pour le faire surprendre, pour le surprendre. Et pour ça, il faut voir, premièrement, il faut voir le concept, Ну, почему в первую очередь нужно увидеть концепт, et deuxièmement, il faut voir sa dimension symbolique. и во-вторых, увидеть его символическое измерение. Alors, l'idée de potentiel, То есть то, что это может быть потенциально, possibilité. исполненным возможностью. Hein, et là, Macha, elle a compris И Маша поняла, qu'il y avait une dimension irréelle. у него нереальное измерение. Potentiel, Потенциально, alors, il a sa réalité, у него своя реальность, mais en même temps, c'est l'irréel. но в то же время это нереальность. Ce matin, on parlait des bébés. Этим утром мы говорили о маленьких детишках. C'est pour ça que certaines personnes sont fascinées par les petits-enfants. Почему некоторые люди очарованы маленькими детьми? Parce qu'ils y vont à l'infini, Потому что они видят бесконечность, un potentiel. этот потенциал. Alors que à 18 ans, В то время как 18 лет tout est joué. все уже сыграно. On est fasciné Мы очарованы par ce petit Dieu. этим маленьким Богом. Comme il est rien, Поскольку он не является ничем, il est tout. да, он является всем. Donc, en effet, il faut saisir la dimension symbolique des concepts. То есть, да, нужно уметь ухватить символическое измерение концепта, Puissance. их мощь. Il faut être alerte. Нужно быть в состоянии тревожной готовности. Il ne faut pas attendre quelque chose de Не spécifique. нужно ждать чего-то особенно специфичного. Donc à la fin, Значит, в конце Macha se souciait trop de s'il avait répondu ou pas Маша начала беспокоиться, ответил он или не ответил, au moment du bilan, и не хватало ей итога, alors que ça donnait quelque chose de très, très в fort. то время как это давало нечто очень сильное. Voilà. Il faut être à l'affût des concepts. Нужно быть понастороже с концептом. C'est là que tu vas retrouver la matrice conceptuelle И так ты сможешь открыть матрицу qui концептуальную, structure la pensée de quelqu'un. которая выстраивает мышление кого-то. Tu voulais ajouter autre chose ou c'est bon? Хочешь добавить что-то, спросить или все? Quelqu'un d'autre? А кто-нибудь другой? Tu choisis le prochain. Выбери следующего. Алексей. У меня вопрос. Я не совсем понял, в какой момент мы даем клиенту подумать, а в какой момент мы задаем следующий вопрос в его паузу. à quel moment nous
leçons on dit en français et à quel moment nous Сейчас в консультации клиент, подумав некое время, была пауза, порвался что-то сказать, но мы ему уже это не давали. В таком случае это имеет смысл, а в таком нет. Tu veux répondre? Ты хочешь ответить? Да. Давай. Réponds bien, hein? И хорошо ответь. Pas des bêtises là. Не говори глупости. Это зависит от уместности этой паузы. Если ты понимаешь, что вопрос для него очень тяжелый и пауза уже слишком длинная, и после этого он скорее даст какой-то пустой ответ, имеет смысл прервать эту паузу и обратить внимание на то, что вопрос слишком тяжелый. Tu comprends sa réponse? Ты понимаешь ее ответ? Да. Content? Ты доволен? У меня есть еще один вопрос. Да, доволен? У меня есть еще один вопрос. Content? Ты доволен? Да. Dis-lui. Ну скажи ей. Спасибо большое. Ah, c'est dur, hein? Тяжело, да? L'ingratitude. Неблагодарность. Je sais pas s'ils sont bons ou mauvais, les êtres humains. Я не знаю, хороши ли люди или Ils плохи, sont ingrats. но они неблагодарны. Tu réponds à cette question. Ты отвечаешь на его вопрос. T'en as une autre? У тебя есть другой? Да, нет? Нет, спасибо. C'est comme en musique. Знаете, это как в музыке. Il y a une histoire comme ça Есть такая история, de Berlioz, история Берлиоза, compositeur français. французского композитора. Quand il était jeune, il étudiait la musique. Когда он был молодым, он изучал музыку, Et puis, il a passé un examen. он сдавал экзамен. Et l'examinateur, c'était un autre fameux И compositeur, его экзаменатором был другой, очень известный композитор, qui s'appelait Cherubini. Зод Керубини, Je vous recommande, который вам очень рекомендую. plus que Berlioz d'ailleurs. Впрочем, даже больше, чем Берлиоза. Mais enfin. Ну ладно. Donc, Berlioz fait une composition. Так, Берлиоз играет композицию. Et là, Cherubini lui dit, Вот Керубини ему говорит, c'était quoi là, ce moment-là? вот этот момент, это что было? Et Berlioz répond, Берлиоз ему говорит, c'était un silence, monsieur. это была тишина, господин. Et Cherubini lui répond, И Керубини ему отвечает, vous auriez dû le faire beaucoup plus long. значит, тебе следовало сделать ее гораздо дольше. Comment dire? Иначе говоря, Toute la question de qu'est-ce que c'est un silence? вопрос того, что есть тишина. Si le silence est infini, Если тишина бесконечна, ça veut dire qu'il n'y a plus de musique. тогда нет музыки больше. Si le silence est fini, Если она имеет конечность, déterminé, определена, court, короткая, c'est encore de la musique. тогда это еще по-прежнему музыка. Parce qu'il est encadré. Потому что она имеет свои рамки. Donc, là, on doit jouer sur les silences. Здесь мы должны поиграть на паузу. Et justement, avec Volodia, Вот в точности с Володей, ça me paraissait intéressant de borner ces мне silences. показалось интересным ограничить эту тишину. Parce qu'on voit rapidement chez Volodia Потому что мы увидели быстро с Володей, qu'il va se réfugier dans cet infini что он будет прятаться в эту бесконечность, pour construire des schémas. чтобы выстраивать схемы. Donc, c'est pour l'empêcher Это для того, чтобы ему помешать, de construire ces schémas чтобы он просто не строил эти схемы. et d'accepter d'être plus. D'accepter de laisser parler l'intuition. И предоставить возможность его соображениям, интуициям говорить. Voilà, donc c'est ce que je voulais forcer un petit peu Почему я хотел его побудить сделать это быстрее? pour le faire sortir de sa fabrication d'un monde artificiel. Чтобы вывести его из его конструкции искусственного Il y мира. a des gens avec qui je fais le contraire. Есть люди, с которыми я делаю обратным образом. Je leur dis ralentis, Я должен ему сказать, подожди, compte avant de parler. замедлись, посчитай перед тем, как ответить. Donc ça c'est un jugement Это вот суждение, par rapport à un contexte. которое имеет отношение к контексту. Les gens qu'il faut ralentir, Есть люди, которых нужно замедлять, d'autres il faut accélérer, других ускорять, d'autres il faut faire taire. некоторых нужно вообще затыкать полностью. Autre chose? Что-нибудь еще? Vas-y. Это вот хороший прием, потому что когда задается достаточно или абстрактный вопрос, или сложный вопрос, это вообще он был сложный, люди хорошие или плохие, брать вот эту пару концептов, которые являются как бы ставкой этого
вопрос, у кого здесь была жадность и щедрость, и предлагать подобную антиномию, которая будет проще, и затем использовать ее, чтобы задать какой-то более сложный вопрос. Mais un point important, Важный пункт c'est souvent de ne pas rester dans le point immédiat, – это в том, чтобы не оставаться вот в этой непосредственности, точке непосредственности, de toucher à la vision du monde, но коснуться видения мира, ce qui peut rendre compte du problème particulier. что может помочь осознать частную проблему. Et cette conception de vision du monde, elle est importante. Эта концепция мира, видения, она очень важна. Et ça, c'est un des points qui distingue la consultation philosophique Это один из пунктов, который отличает философскую консультацию de quelque chose de plus thérapeutique, от чего-то более терапевтического, psychologique. более психологического. On est intéressé à clarifier la vision du monde Мы заинтересованы в том, чтобы прояснить видение мира, afin de la travailler, для того, чтобы поработать над ним. donc de travailler l'universalité, То есть поработать над универсальностью, pas uniquement le particulier. но не над только лишь единичностью, частностью. Autre chose? Что-нибудь еще? Oui. Да. Мне понравился метод, когда из предыдущего ответа клиента выделяется один концепт и используется уже в вопросе в следующем. И это повторяется несколько раз. Мне было полезно, потому что это сохраняет как бы путь общий. И я увидел, что это помогает быстрее показать, ну как бы загнать клиента в какие-то рамки. Donc, je propose que nous arrêtions là. Тогда я предлагаю, чтобы мы на этом закончили. Tu voulais ajouter autre chose Хотел что-нибудь добавить еще? ou pas spécialement? Или нет ничего особенного? Ça continue à tourner dans la tête. Это продолжает вращаться в голове? Да. Да. C'est normal. Нормально. Ça dure 24 heures. Это 24 часа деятельности. Ce soir, si tu n'arrives pas à dormir, Если этим вечером тебе не будет спаться, tu auras quelque chose à faire. тебе будет чем заняться. Alors, ceci dit, Это означает, s'il y en a qui sont intéressés, если есть те, которым это интересно, je parle pour ceux qui ne sont pas des étudiants de notre cours, я не говорю о тех, которые являются студентами наших курсов, en ce moment, donc, nos étudiants doivent s'exercer в этот момент наши студенты должны тренироваться, donc, à mener ce type d'activité проводить такого рода деятельность donc, en privé. частным образом. Donc, si certains d'entre vous sont intéressés Если кто-то из вас заинтересован, à ce que quelqu'un vous fasse travailler, чтобы кто-то поработал с вами, soit comme ça ou il y a d'autres exercices, либо таким вот образом, либо иным способом, есть разные упражнения. on vous mettre en contact avec un de nos étudiants Надо, чтобы вы вступили в контакт с кем-то из наших студентов, qui se fera un plaisir de vous torturer le cerveau. которым доставит удовольствие попытать ваш мозг. Voilà. Si vous êtes intéressé, Если вам интересно, vous pouvez contacter Victoria. вы можете обратиться к Виктории, Elle est là. вот она здесь, Et allez lui en parler. и ей это сказать. Voilà. Vous ferez une bonne action Вы сделаете хорошее движение pour nos pauvres étudiants qui n'osent pas demander aux gens de faire des consultations. Вы сделаете нечто хорошее для одного из наших студентов, который не осмеливается обращаться к людям для того, чтобы помогать им и проводить им консультации. Beaucoup d'étudiants timides. Есть у нас много таких робких студентов. C'est pour ça qu'ils viennent à notre Вот séminaire. почему они приходят в наш семинар. Ils espèrent sortir de leur timidité. Они надеются выйти из состояния робости. Mais ça ne marche pas très bien. Но это не очень хорошо работает. Je dois vous Я вам должен предупредить Non, вас. mais ils peuvent quand même faire un travail avec vous si vous voulez. Но они могут проделать с вами определенную работу, если Voilà. хотите. Вот. Donc, merci pour votre patience. Спасибо за ваше терпение. On va faire une pause pour les Тогда étudiants. мы сделаем сейчас перерыв для студентов. Et on se revoit dans un quart d'heure. И увидимся через 15 минут. Voilà. Андрей,